Якутия – страна тысячи миллионов озер, но когда-то здесь располагалась огромная обширная степь, от которой остались реликтовые частицы, в которых обитают уникальные растения, такие как растения из рода полынь, по латыни артемизия. Полынь. Перед нами полынь обыкновенная, артемизия вулгарис. Когда-то здесь была древняя степь, и это растение приспособилось к жаркому, короткому лету и набрала в себя огромное количество интересных биологически активных веществ. В старину жители Якутии использовали это растение для того, чтобы добавлять суп, добавлять продукты питания, тем самым компенсируя витамины и полезные вещества. Второй вид – это полынь якутская, артемизия якутика. Встречается в двух регионах России, в республике Бурятия, где занесена в Красную книгу, и в нашей замечательной республике Саха-Якутия. Этот вид отличается более интенсивным ароматом и, по некоторым данным, накапливает большее количество эфирных масел и интересных веществ. Это особая приправа, которая добавляется к супам и является очень полезным источником витамина С, потому что витамина С в этом растении больше, чем в шиповнике в количественном содержании. Но наиболее прогрессивным продуктом, который можно выделить из полыни, является гидролава. Здесь, в этой ампуле, находится сердце растения. Это витамины, рекордное содержание аскорбиновой кислоты, флавоноиды, терпеноиды, эфирные масла, такие как хемазолин, арфмезинин и даже тайон. Это сердце растения, обладающее максимальным количеством биологически активных веществ и очень полезное для здоровья человека. Если гидролат был сердцем, то это миокард, сердце, сердец. Здесь содержится огромное количество эфирных масел и их компонентов, такие как артемизинин, обладающий мощной антибактериальной активностью, хемазолин, интересное вещество, обладающее ярко выраженными полезными свойствами, которые нуждаются в еще больше исследований, а также туионы, особые алкалоиды, которые обладают интересными и перспективными свойствами. Пап, ты абсент, да?